Величайший император! Величайший император! Дживушень, тебе сегодня будет крайне трудно достичь трона! Он не настоящий император? Искусство меча предков! Меч! Император столкнулся с такой большой бедой. Старый слуга был в полном неведении, да еще и почитал лже-императора. Старый слуга поистине слепой пес. Я заслуживаю смерти. Правда, заслуживаю смерти. Почтенный Цао повстречался со злодеем и был обманут. Нет нужды обвинять себя. Благодарю вас, воин Вуминг. Местонахождение императора до сих пор полной загадкой. Нельзя предугадать, жив он или мертв. Я видел дворец, стража почти вся перебита. Теперь единственный, на кого можно только положиться, это герой. Герой Вуминг. Ты, несомненно, должен помочь во имя справедливости. И поскорее спасти императора. Почтенный Цао, прошу, не тревожься. Жизнь или смерть императора влияют на процветание или гибель боевых искусств Центральной равнины. Хотя я уже не интересуюсь делами мира, но от бедствий народа я не в силах остаться в стороне. Пусть даже я пожертвую жизнью. Спасибо, герой Вуминг, старый слуга на коленях благодарит тебя за это благодеяние. Почтенный Цао, прошу, не надо преклонений. Кстати, когда вы планируете разгромить дворец Джиушэня, есть ли разумный план действий? С таким делом, как уничтожение дворца, медлить нельзя. Там много ловушек. Сейчас Джиушэнь примет против нас определенные меры предосторожности во избежание увеличения жертв. Этот вопрос следует тщательно обсудить. Говорят, что местонахождение дворца Джиушэнь — это бывший Танцзяньхуэй. Между прочим, давно наслышан о герое Бу, который очень прославился в те годы в Танцзяньхуэй. И полагаю, знаешь все внутренние расположения ловушек, как свои 5 пальцев. Главное — сокрушить дворец Джиушэня. А разве так трудно это? Почтенный Цао, вы не правы. Хотя в то время меня высоко ценили как выдающегося правителя, но Шонг был подозрителен, поэтому о Танцзяньхуэй мне известны лишь поверхностные сведения, не более. Есть еще много скрытых ловушек, о которых знает только Шонг. Таким образом, чтобы разбить дворец Джиушэня, необходим Шонг, я так понимаю. Ради уменьшения потерь, так или иначе придется попросить его. Но он уже давно ушел в затворничество в горные леса и не интересуется делами мира. Где же нам найти его? В доме, где нет мирской суеты. Кулак небесного холода! Холод! Не следует причинять вред жизни людей. Они хотят убить вас. Нельзя их отпускать. Они просто пешки, которые подчиняются кому-то. Не по своей воле. Зачем же доставлять им неприятности? Но...
Возвращайся и скажи своему хозяину. Бесполезно стремиться убить меня, чтобы заставить замолчать. Если не способен чувствовать желание делать добро, одним прекрасным днем ты будешь побежден и свергнут. Я Шонг-Ба, самый лучший этому пример. Думаю, в расцвете моих лет Цянь Шаньхуэй был очень влиятельным. И по силе я не уступал Джей Вушеню и даже превосходил его. Ну и каков же итог? Всего лишь старый хлам, который полностью утратил боевое мастерство и целыми днями ничего не делает. Вот так. Я устал, проводи их. Слушаюсь. Вы еще не ушли? Он предал учителя, а вы еще утруждаетесь, чтобы помочь ему снять печать изъятия воли? Возможность иметь такого учителя — удача для него. У учителя и ученика взаимная привязанность. Я сделал для него, что мог, и вынужден на этом остановиться. В данный момент местонахождение ветра — полная загадка. А не то бы при сражении с Джей Вушенем было бы немного больше уверенности. Жаль, что во время боя в Императорском дворце все усилия прошли прахом. И теперь выпустили тигра на волю. Боюсь, что справиться с Джей Вушенем будет гораздо сложнее теперь. Сегодня я отправлюсь в дом, где нет мирской суеты, искать Шонга. Если удастся добыть карту ловушек, то мы безопасно нападем с тыла. Но в битве с Джей Вушенем по-прежнему нет шансов на успех. Чтобы покорить это зло, есть только один способ — погибнуть вместе. Готов ли ты? Вместе погибнуть. Тогда перед сражением я хочу еще раз увидеться с Чу. Хорошо. Деревня Юйцзя. Надпись на камне. Чё? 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 Облако! Облако! Ты наконец-то вернулся! Я так и знала, что ты обязательно сдержишь свое обещание. Мы больше не расстанемся. Правда? Я никогда не разлучусь с тобой снова, да?
Давай я схожу тебе чайку налью. Погоди, потом нальешь. Теперь ты каждый день будешь дома, и я смогу постоянно заваривать тебе чай. Так что спешить незачем. Облако, не устал ли ты? Джей Вушень умер? А как герой Вуминг и брат Ветер? Ну ладно, неважно. Я понимаю, что еще одну кровавую битву и обстоятельства тех убийств ты про это говорить не хочешь. Я и не желаю слушать. Я думаю. Я все время думаю, что мы должны забыть о прошлом. Начать новую жизнь. Отныне в этом мире будем только ты, я и наш ребеночек. Озвучено Мугеном, переведено Red Chaiной. Вступайте в группу переводы с Мугеном.天是透明的，因为雨慢慢的停了，因为风轻轻吹着，所以我想念你了。心是透明的，因为我不想隐藏了，因为决定爱你了。所以你别再怀疑了 Girl 真爱你了，有你就无求了，若今后有选择，我仍是专一的 Girl 真爱你了，拥有就无求了，若还有舍不得，就是与你分割。天是透明的，因为黑夜已过去了，因为你对我笑了，所以想念很快乐。心是透明的，因为有你永远陪着。Облако! Облако! 所以等待也是值得。Облако! Облако! Облако! 真爱你了，有你就无Облако! 求了，若今后有选择。Облако! Я знаю, тебе нужно уходить. И есть причины, по которым ты должен уйти. Я не стану тебя удерживать. Облако!
Облако! 说还有舍不得，就是与你分割。Облако! Насколько бы времени ты не ушел, ты всегда будешь отцом этого ребенка. Облако, я дождусь тебя. Ты непременно должен вернуться живым. Обязательно будь живым. Чё? Независимо от того, жив я буду или умру, ради нашего малыша, ты должна хорошенько позаботиться о себе. 还有舍不得，就是与你分割。Герой Вуминг? Сердце холода преисполнено добротой. Увидев, что я превратился в немощного старика, прибыл составить мне компанию. И вот так мы стали жить, поддерживать друг друга. Благодаря холоду. Я давно уже слышал, что холод из Цянсяхуэй благовоспитан и великодушен. Слава действительно заслуженная. Хороший ход. Не ожидал, что у тебя, как и в эпоху тирана, замыслы могут оказаться столь продуманными. Ходы в шашках тесно взаимосвязаны. Бесконечная выдержка. Да вы мудрец. Дорогой друг, слишком преувеличил. По сути, я сейчас похож на калеку. Просто здесь, занятием искусствами, достигаешь успокоения и развития характера, чтобы хоть как-то провести остаток жизни. Могу лишь сказать, что сегодня я был очень благодарен уважаемому Вумингу. Ни к чему церемонии. В данный момент наиболее важно, как уничтожить Джей Вушеня. Кроме того, надеюсь на твою значительную взаимопомощь. Дорогой друг думает о судьбах страны и народа, и, играя со мной в шашки, преследует другую цель. Можно только сожалеть, что я стал таким старым. Исход для меня уже совершенно не важен. Дружище Вуминг, ты тоже пережил сильнейшие взлеты и падения за всю свою жизнь. Неужели все еще не можешь ты не следить за мирскими делами? Бурлящие воды Великой реки текут на восток, и брызгами волн смывают героев бесследно. Истинная ложь, успех, неудачи обращаются в пустоту, а зеленые горы существуют поныне. Да и сколько уже прошло закатов? Это веяние времени, когда добро и зло неотличимы, трудно определить победителя и проигравшего. Почему ты опять так одержим всем этим? Люди всегда чем-нибудь одержимы. Неужели ты и правда совсем покончил? Я смирился с ситуацией, несколько десятилетий борьбы за лидерство. Но все зря, вот так-то. Сумев остановить ту странную, старую жизнь, я уже давно безучастен к делам мира. Лишь хочу как следует прожить жизнь в доме, где нет мирской суеты, и расплатиться за те грехи. Если ты действительно смиришься, зачем же цепляешься за слова о безмятежности?
Просвещенность — это не ширма, а проницательность не пьедестал. И нет истинного ничего. Откуда восходить порокам? Ты не в силах отказаться от этих слов, и вместо этого оставил позади след. Дорогой друг, недаром является выдающимся человеком во внешнем мире. Я живу в уединении уже так много лет, а в саморазвитии очень отстал от моего уважаемого Вуминга. Не зря я тогда потерпел поражение от тебя. Сегодня Безымянный прибыл сюда, ничуть не желая вновь вспомнить ту вражду. Я просто хочу избавиться от дворца Джейвушэня. Надеюсь, что мы с тобой будем сотрудничать. Раз уж намерения доброго друга тверды, мне тоже незачем многословить. Будь по-твоему. Где требуется моя помощь, прошу, скажи открыто. Меня интересуют схемы размещения ловушек дворца Джейвушэня. Так вот в чем дело. Холод. Друг Вуминг, вручаю тебе чертежи. К сожалению, навыки мои уже не те, что были прежде, поэтому другую помощь оказать тебе не могу. Если хочешь, пусть Холод будет проводником. Он сделает все возможное, чтобы помочь вам. Очень за это благодарен. После того, как дворец Джейвушэня будет уничтожен, снова приду побеседовать. Хорошо. Нравится озвучка? Вступай в группу «Переводы с Мугеном» и поддерживай любимый сериал. Подробности о поддержке вверху группы. Учитель, я признаю свою вину. Изначально тебя нарекли Джанченом, что значит меч рассвета. В основе своей это надежда. Надеюсь, что практикуя свой путь меча, ты сможешь стать подобным рассвету. Ярким, но не обжигающим, мягким, но не слабым. Я разочаровал вас, учитель. К тому же, имя Рассвет мне напоминает о моем брате Чан Фэне, утреннем пике. Он всю жизнь светился кристальной чистотой, избрав для себя бесстрашие и доброту. Я правда надеюсь, что ты сумеешь стать человеком, соответствующим этому имени. Учитель, моя печать изъятия воли исцелена. Я непременно исправлюсь и стану другим человеком, начну новую жизнь. Учитель, прошу, поверьте мне еще один разок. Я ни разу вас больше не разочарую. Хорошо. Тогда ради учителя не поддавайся искушениям. Тебе необходимо быть осторожным и осмотрительным, чтобы не дать другим опять воспользоваться твоей оплошностью. Я сохраню в памяти наставления учителя. Отправляйся. Берегите себя. Вперед! Давай! Давай! Ну же! Давай! Облако! Облако. Я знаю, что я виноват перед вами двоими. Моя печать изъятия воли снята. В будущем я смогу возместить то зло, что совершил против вас. Поверь мне. Она в родной деревне. Мастер, извините за опоздание. Брат! Брат! Брат Облако! Брат! Мы очень давно искали тебя и совсем уже потеряли надежду. Что с тобой случилось? Почему ты здесь? Он вернулся в общество Шонга. Тот специально попросил его приехать помочь нам напасть на дворец Джейвушэня. Я очень рад тебя видеть. Только жаль, что брата Ветра нет. Теперь, узнав, что с тобой все в порядке, не представляю, как бы он обрадовался. Брат Ветер превратился в демона. И впрямь враг или друг остается неясным. Пожалуй, нам лучше не встречаться. Не знаю, сможем ли мы еще когда-нибудь все втроем сообща выступить против врагов и весело общаться за чаркой вина.
Сейчас не время вздыхать и вспоминать прошлое. Поехали. Вот вам и хваленое чудо Китая. Ничего особенного. Как только я взмахну флагом, все ущелье будет взорвано. Даже не мечтайте добраться до дворца Джэйвушэня. Подождите. Уходим! Бежим быстрее! Мы снова встретились. Я давно наблюдаю за этими бесами сети. Вы слишком небрежны. Если бы я на шаг опоздал, то вы были бы уже стерты в порошок и похоронены в ущелье. Почему ты захотел выручить нас? Неужели вы считаете, что этот поступок минуту назад просто мое бахвальство? Брат, ты и я соученики полжизни. Я довольно хорошо тебя знаю. Твои мотивы я никогда не рискну недооценивать. Это правильно. Вам следует особенно остерегаться меня. Я сам себе не могу поверить, что я это сделаю. В те годы, чтобы нанести тебе поражение, я не пожалел своей любимой. Для обмена на прием Джэйвушэня погибель волка. Хотя в итоге научился погибели волка и хитростью одолел тебя. Но после того, как я победил, напротив, чувствовал себя ужасно опустошенным. Только теперь я понимаю, что все, что я сделал, было бессмысленно. А что мне действительно нужно, это та женщина, которую я люблю. Поэтому ты нас и спас? Надеешься, что мы сможем помочь тебе с помощью силы вернуть твою возлюбленную? Джэйвушэнь достиг совершенства. И своими силами, боюсь, я ее не отвоюю. Брат, веришь ты мне или нет? При сражении с Джэйвушэнем рассчитывай на меня. Мы увидимся во дворце. Мастер. Хорошо это или плохо? Станет ясно, когда мы отправимся. Ладно, тогда поехали. Погоди. Это путешествие крайне опасно. Тебе лучше тут остановиться и вернуться обратно к Шонгу. Но... И еще поблагодари за меня, своего учителя. Хорошо. Учитель, почему ты вернулся? Меня попросил Вуминг. Видимо, у него до сих пор есть стремление защищать меня, так и быть. Раз уж они нуждаются в помощи со стороны, то ты пока иди отдыхать. Такая беготня все же утомительно. Хорошо, ступай. Это целебный отвар, который я готовил прошлую ночь. Там листья мальвы и побеги, силогенелы. Этот сбор обладает чудесным заживляющим эффектом. Достаточно было показать рецепт слугам. Что-то сама-то хлопочешь. Мне это не нравится. Поручив слугам, я не смогу быть спокойной. О чем ты тревожишься? Ведь иметь рядом такую красивую женщину, как ты, лучше, чем всякие чудодейственные лекарства мира. Если к тому же ты
А если ты мне чайку еще подашь, то вообще все болезни как рукой снимет. С удовольствием. Я сию секунду сделаю Чайковского. Недаром испокон веков говорят, что нужна красавица под стать. А рядом с такой женщиной, как ты, что значит немощи и болезни? Что значит весь мир вообще? Государь! Государь! Что случилось? Докладываю государю, извне кое-кто ворвался. В конце концов, они все-таки пришли. Отец, вот этот нарушитель. Какая бойкая девчонка! Несмотря на немного мастерства, ты все равно осмелилась проникнуть в мой дворец. Говори, где Ву Минг и остальные? Уже незаметно прокрались, не так ли? Откуда мне знать, где он? Я пришла разыскать Ветра. Ветра? И где он? Я не знаю. Но я могу чувствовать, он должен быть где-то поблизости. Он должен быть здесь. Отец, не слушай ее болтовню. Наш дворец — это неприступная крепость. Если бы Ветер сюда проник, мы бы сразу узнали. Замолчи! Ветер — непростой парень. Никогда не стоит недооценивать противника. Я вам объясню. Ветер теперь стал демоном. Надо срочно найти его, пока не стало слишком поздно. Быстрее отпустите меня. Ты сумасшедшая! Может, хватит шуметь? Синь, отведи ее вниз и запри. Передай приказ немедленно обыскать весь дворец. Пусть перероют все вокруг и найдут мне Ветра. Понятно вам? Есть! Сейчас же отпусти меня, я должна искать Ветра. Отпусти меня, отпусти. Выпусти меня. Не запирайте меня, выпустите. Ты слышишь или нет? Освободите меня. Кто-нибудь спасите меня, срочно выпустите меня. Я только одна могу найти Ветра. Дайте мне поискать его. Ветер уже одержим. Он поднимает в мире кровавую бурю. Неизвестно, сколько жизней он унесет. Вы не понимаете, не понимаете. Сейчас же выпустите меня. Позвольте мне уйти. Прошу вас. Ветер. Где же ты все-таки? Где ты у меня в конце концов? Вы можете выпустить меня, чтобы я Ветра нашла? Умоляю вас. Отпустите меня. Разыскать Ветра, умоляю, выпустите меня. Как тебя зовут? Меня зовут Мечта Диер. Как ты связана с Ветром? Почему так беспокоишься о нем? Что даже ради него, не раздумывая, пришла в опасное место? Тебе нечего бояться, я неплохой человек. Я хлопочу, чтобы помочь тебе. Кто вы? Зачем вы пришли мне помочь? Кто же вы? Я мать Ветра. Вы? Прошу тебя, скажи мне, что с ним? Как я могу помочь вам? Я не знаю, то, что вы говорите, правда или ложь. Но в любом случае, пожалуйста, непременно отыщите Ветра. Чтобы противостоять Джейву Шеню, ради восстановления государственной власти он нужен. Он может вступить на путь порока. Он полностью утратил свою сущность, мы обязаны ему помочь. Помочь вернуть ему себя. Ты говоришь, он во дворце, но он такой огромный. Куда мне идти его искать-то? Я тоже не знаю.
Лишь тут я могу ощущать его дыхание, стук его сердца. Но он наверняка скрывается где-то тут. Я в этом уверена. О чем он только думает? С Джейвушенем ему не справиться. Я умоляю вас, освободите меня, позвольте мне уйти и разыскать Ветра, я точно смогу найти его. Нельзя, тут множество ловушек. И притом такая строгая охрана, что если я тебя выпущу, я только погублю тебя. Но Ветер он... Не волнуйся, лишь бы Ветер в самом деле был здесь. Так я его отыщу. Ветер испортил главное дело Джейвушеня. И он, конечно же, люто его ненавидит. Я должна отыскать его, прежде чем его найдет Вушень. Но сейчас... Куда он мог спрятаться? Даже неизвестно, жив он или мертв. Моя прелестная матушка, ту сделку, которую мы с тобой обсуждали. Ты ведь не забыл ее? Между нами еще есть что обсуждать? Есть. Разве только ты уже не испытываешь интереса к твоему сыночку Ветру? Ты знаешь, где Ветер? Скажи мне скорее. Уж не попал ли он в твои руки? Он ранен или он в порядке? Верно. Он теперь у меня в руках. И ничем не отличается от мертвого. Как мне захочется, так с ним и сделаю. Куда ты спрятал его? Он в порядке? Он ранен? Тебе нельзя причинять ему боль. Как ты можешь скрывать его от своего отца, а? Ты не боишься, что я все расскажу Вушеню? Отлично! Иди, доноси на меня. Ветер — заклятый враг моего отца. Пусть лучше он будет у меня, как тайный план к отступлению, чем попадет к моему отцу, который разрубит его на мелкие кусочки. Как-никак, ненависть из его сердца трудно убрать. Ты ни за что не должен так делать, умоляю тебя, сохрани ему жизнь. Прошу. Пусть он живет. Вижу, ты так заботишься о Ветре, если бы только знал отец. Не представляю, что бы он мог подумать. Впрочем, мое сердце гораздо мягче его. Надо лишь, чтобы ты покорно меня слушалась. Делай то, что я велю, и я, возможно, помогу тебе. Что ты хочешь? А тебе, Ветре, я мог бы сделать вид, что не в курсе. Я многом не прошу, тебе просто нужно оказать мне услугу, и все будет хорошо. Синь, он замешивает что-то недоброе. Чего же он все-таки хочет добиться? Эта услуга для тебя не составит никакого труда. Делать или нет, решение останется за тобой. Так что решай быстрее. Делать или нет, решай сама. Теперь решение за тобой. Так что ты выбираешь? Кажется, у меня нет выбора. Я буду делать все, что ты скажешь. Молодой господин, кто-то вторгся в темницу. Как это произошло? Вся охрана была усыплена. Не иначе это Ветер. Ветер действительно уже прокрался сюда. Приказать искать Ветра? Не мели вздор. Быстро за мной и все кругом обыскать. Посмотрим, было ли еще что-нибудь необычное в других местах. Пошли. Что ж делать? Нет, я обязана вызволить Ветра. Но Ветер... Где же Ветер? Куда ты мог его спрятать?
А зачем он тогда таскал мешок с собой? Возможно ли, что в мешке был ветер? Так и есть. Наверняка это ветер. Ветер! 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 Где ты? Ветер! Ветер, где ты? Ветер. Почему так холодно? Снежный меч? Ветер явно тут. Ошибки быть не может. Ветер. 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 Неужели я ошиблась? Где он в конце концов прячет ветра? Сейчас в дворце повсюду эти бесы-сети. Но не тут. Где же он нашел такое место, где его безопасно можно спрятать? Это... Ветер! Ветер! Это правда ты! Ветер! Ветер, очнись! Ну очнись! Очнись давай! Ветер! Ветер! Ты пришел в себя! Ветер! Ты все еще меня узнаешь? Ветер! Ветер! Ты не узнал меня? Я твоя мама! Ветер! Неужели ты правда стал демоном и забыл мать твою?